Святая Православная Церковь перед Великим Постом установила 3 подготовительных недели. Это как бы 3 ступенечки, по которым необходимо подняться для того, чтобы открыть дверь Великого Поста. Эти недели, собственно, неделями в церкви называется воскресный день, а остальные все дни, то есть понедельник, вторник, среда, четверг, пятница и суббота, называются вместе с воскресным днем седмицей. Вот. Следовательно, в эти недели 3 приготовительные, то есть воскресные дни, и имеют определенное название. Первая ступенечка подготовительная – это неделя о мытаре и фарисее, когда мы читаем Священное Писание и слышим о мытаре и фарисее такие слова, где один пребывает в похвальбе сам себе, расхваливая свои духовные достижения, подвиги, о том, что он и средства приносит в церковь на пожертвование, и молитву творит. А вот рядом стоящий с ним мытарь – это человек, который оббирает всех, собирает налоги и лишнее берет. Но вдруг оказывается удивительно, что Господом принимается мытарь, а фарисей – тот человек, который исполняет законы, выполняет все требования, все правила, как бы оказывается Господу не настолько угоден, как вот этот вот грешный человек. И действительно мы можем увидеть, что даже в рай первым входит разбойник, да, который, вися рядом на кресте, осознает все, так, в кавычках называемые, подвиги своей жизни и сердцем прилепляется к Богу. И вообще, кто себя считает угодным Богу и праведным, он, как правило, не пользуется, если можно так сказать, успехом у Господа. Следующая неделя – это неделя о блудном сыне, в которой мы тоже каждый можем увидеть себя, когда мы уходим от Бога на страну далече, как и блудный сын от своего отца ушедший. Но он вернулся, блудный сын, к отцу к своему, и прощение у него заслужил. А многие из нас с вами не смогут, а кто-то и не успеет вернуться по причине смерти земной, не успев в своей жизни понять и осознать, что мы Богу должны всем, что мы с вами имеем и самой жизнью, ее происхождением, и своей личной приходом на землю из небытия, и тем, что даже мы с вами, когда уснем, перейдем в другую жизнь, и здесь мы должны будем благодарны Господу за то, что Он дает нам возможность быть вместе с Ним. Но уж если кто-то сильно, конечно, не хочет этого и не желает быть с Богом, конечно, и милостивый Господь и для тех отвел место, где нет света. Бог есть свет, а ад переводится как место, где нет света. То есть, кто не желает жить с Богом здесь на земле, естественно, ему будет тяжело и в новой жизни находиться рядом с Богом. А зачем же еще мучить человека-то? Господь ему отводит по милости, по своей такое место, которое Он сам выпрашивает. Ибо мы все с вами имеем свободную волю. И по этой свободной воле, конечно, выбираем себе ту жизнь, которую мы с вами хотим, которой хотим достигнуть. Следующая ступенечка – это неделя о страшном суде, которая как бы подводит итог пред Великим Постом, что нас с вами ожидает, если мы не будем стремиться вернуться к своему Отцу Небесному. Или, иначе говоря, не будем стремиться вернуться в тот дом, который Он нам построил и в котором дал возможность жить, то есть в рай. И каждая душа человека, даже когда вот дом мы свой обустраиваем, житие свое обустраиваем, жизнь свою, внутренне мы все равно подсознательно стремимся к Богу этим самым. Только многие промазывают и вместо Бога обустраивают себе только земную жизнь, забывая о небесном. А внутренне в нас это заложено. Поэтому мы и стремимся быть соработниками Творцу, занимаемся сотворчеством, то есть производим культуру, в которой мы с вами живем. И культура это отражает наше с вами внутреннее состояние, не только религиозное, но и вообще все наши жизненные какие-то установки. А дверью уже в Великий пост после вот этих подготовительных 3 ступенечек является воскресенье под названием Адамово изгнание или прощенное воскресенье, когда мы, как бы подведя итог своему духовному и душевному вот такому вот устроению, мы друг у друга
и спрашиваем прощения, искренне совершенно, не просто в дань традиции, а внутренне осмыслившись, задумавшись о своей жизни и о возможности вот очищения такого. Это как баня. Исповедь является баней, и пост даже можно назвать баней новой жизни, очищения, обновления. И мы должны войти, и спросивши друг у друга прощения, и у Бога, вступить в Великий пост с чистою душою и стремиться делать ее еще чище и приятнее для Бога. О нашем сердце Господь говорит: «Сыне, дашь мне твое сердце». И понятно, если наше сердце превращено в мусорную свалку, то что мы можем Господу отдать, когда там одни грехи, когда одно там пустомыслие, философии различные. А ведь Богу нужно то сердце, которое любит Его. Как и мы к своим детям относимся. Мы же желаем, чтобы они нас любили, и сами проявляем к ним любовь. И вот Бог постоянно находится в проявлении своей любви к нам, и очень хотелось бы пожелать всем, и православным христианам, и вообще гражданам нашим, чтобы мы стремились обрести Бога в себе именно вот с таким детским чистым сердцем. Помоги, Господи, вам всем с наступающими, приближающимися днями Великого Поста.